Я тут. Сейчас. Итак, Я тоже... у меня новый боец есть, Джеки. Я ее прокачала до 5-го ранга. И сейчас я попробую сыграть за Карла в одиночные столкновения. Здорово всем. Да, это, кстати, мой брат и сестра. Угу. И сейчас мы Так. будем снимать Акинатор. Мой братик снимает Акинатора. Давайте заходим. Не обращайте внимания. Двое снимаем. Да. Моя сестра. Так что ничего тут такого. Еще мы скоро спать будем. Да, к сожалению. Но мы сидим болтаем. Да, Потому что хитрим. мы спать не хотим. Не хотим. Да. Правильно выговаривать нуда. Ту-ду-ду. Смотри, здесь лайк нужно. Ух ты, мама. Ух ты, мама. Да, блин, я проиграла и просрала свое счастье. Ну, хотя бы +2. Сейчас. Итак, проблемы устраняющие. И так. Сейчас. Будем играть за скелета Поко. Вот так. Смотри, Сейчас. Все. Блин, интернет лагает. Так, пусть пока наш дружочек добывает. Что ты лагаешь? Майо! Ух ты, какой мен большой! Там еще! Ах ты так, Прима. я отключался, Прима. потому что я ждал это. У меня был баг, и теперь я бросаю мужика. Да что такое? Ребята, проводим Мама. Уходим. Ай, там роза. Ай, там роза. Ух ты, вкусняшка. Блин. Майо. Ой. Напиток. Выпиваем и уходим. Так. Ах ты. О, ну, и зря я выпила этот коктейль. Все, продолжаем. Я буду снимать видео, пока не дойду до большого ящика. Ух ты, маленький ящик. Вас персонаж из игры Бравл Старс. Да. Сыграем за Пайпер. Думаю, большую... Ладно. Надеюсь, я буду босс. Да. Как не повезло. Ух ты, ворон с нами. Удивительно. Ай, тихо. Да. Ай, мама. Сос. Если цифра в имени вашего персонажа. Ну,
как обычно. Да. Нужно Ваш быть персонаж максимально использует осторожным. метлу. Смотри, нормально записала? Не знаю. Ваш... В принципе, мы проиграли. И просрали кучу... А, нет, не кучу. Ну, в принципе, кубки, короче, просрали. Надя, поставлю я тебя. Так, извините за посторонний шум. Ух ты, там еще один сундучок. Уи, уи, быстрее. Ну, блин. Ну, вообще. О-о. Как повезло. Юху. Я супер. Давай, Бул, гаси его. Ай, тихо. Тихо, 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 тихо. Все, столкновение. Опа, я кого-то нашла. А я кого-то нашла. Вообще прекрасно. Бол, ты идиот, не иди на них. Да, ты идиот. Сейчас я им покажу. Раки зимуют. Да блин. Ну, ребята, у нас второе место. Ребят, я тут передумала, я не успею дойти до этого большого сундука, так что продолжим завтра. И я попытаюсь хотя бы до монет дойти. Окей. Так, нет. Кого мне выбрать? Кого мне выбрать? Во. Отлично. Мы просрали свое счастье, ребята. На розу Что все нам делать? дебилы, идите. В смысле, мы дебилы? Не Меня ты, оглушили. не кроме тебя, Айден. Тебя Фрэнк оглушил. Прекрасно. Она идет, видео. Мы знаем. Ну, вообще Ну, прекрасно. вообще прекрасно. Прекрасно. Итак, кого я выберу? Джеки. Не, на ближний. Дальник. И это будет Колт. Можно было и бандита взять. Ну да. Ух ты! Вот и босс. Вот это да. Я этого не ожидал. Я и не знала, что боссом так хорошо быть. Так, аккуратно. Я босс. Нет, босс. А, мама. Меня сейчас легко убьют.
Мен тут не про. Тихо. Ух ты, Прима. Моргенштерн. Моргенштерн. Тебя Биби разозлила, да? Ой, ПМ-ка тут еще. Куча кого-то. Я и не знала, что я могу быть таким огромным великаном. Что-то я передумала быть боссом. Ай, мама, ай, мама. Ай, мама, ай, мама. Ну, все, вы проиграли. Она продержалась 2 минуты. Да блин. Это живи. Моргенштерн. Ну, я победила! Yes! Я не знала, что так хорошо быть боссом. Ну, все равно монет мало. И что это? Ты не можешь. И что это? Надо это. Бробол. Бро. Надо звездную силу получить. Жаль. Звездная сила это она не зеленая, а она золотая. Наруто какой-то. Ничего себе ворота. Давно я не играл, бро. Даже забыл, какой мячик. Мои мамочки. Извините. Это ты помешала. Да блин. Лак. Ну на этом мы заканчиваем ролик.